Пойдемте сосиски жарить. Так, мы сейчас пойдем. Аня, выйдешь? Привет. Почему? Пошлите, пошлите. Погоди, Миша. Короче, у нас сосиски надо сейчас. Нам надо сейчас это. Так вот здесь, где мы сжарили. А где люди? А где тогда? Это нормальное место. Не знаю где. Пойдемте дальше вот так вот. Прямо. Пошлите. Пойдемте. Тогда. Но надо ветки искать. Да не сюда. Он тут зажигалку так кинул и побахнул. Нет. Нет, ты влёт. Маска, на тебе. Сейчас будем жарить сосиски. Смотрите, это полиция не пришла. Полиция там где-то, все ходят вниз. Чунка-чанка, чунка-чунка-чанка. Али, что это я в интернет? В YouTube. Убью тогда. Да блин, такой олень. Гачалка. Фу, комары. Комары. Это комары. Такая как Комары, я сейчас вас убью. Блин. Что, не открыть? Да, сколько сопя. Ну, сможешь открыть? Погодите, там кто-то сидит. Да, никого нету. Нет такого. Жук чуть палец не зажжет. О, у него писька. Али, это в интернет. Что ты позоришь? О, давай. Палочку. На, я эту открывать тебе. Да заткнись, ты не буду слушай. Ой, это же вот так. Давайте я не буду палочку лучше. А кто будет? Я не буду Я не буду палочку. нажимать. Дайте мою сосиску. А Дай, куда Али. тогда положим? Чтобы... Так в руках вот так вот чуть-чуть будем жарить. Хотя бы. О, я Открой, Али. Нет. Давай Реально. Вот, смотрите, это вот это. Хочу убить сосу. Дайте мою сосиску. Сейчас. Али, это в интернет. Выкладывать. Слышь? На, ква сама. Спасибо. Будет искать. Тихо, блядь. Да туда ты положи, где-то там. Подлаживайте. На, держи. Нет. Али, подержи. Нет. На. Да, отойдите. Нет. Фу, воняет. Фу, она у тебя странная. Фу, блядь. Что, покажи. Только здесь полиция придет. Давайте здесь лучше. Почему мы здесь-то? Отойди. А тут сожжется. Я тут специально делаю. Отойдите. Али. Блин. Да, Али. Мама место. Чё там? Блин. Да вкусно, что ли? Да иди, Али. Всё. Да блин, Али. Блядь, колу. Колу. Спасал! Я сосиска не пожарила. А после так ее мне надо уже жарить. Я хочу, на, держи. Хочешь, что я вас увидит? Давайте песочечки улетим. Пойдемте, все. И как не пожалуйста. Всем пока. Пока!